В эфире новости расскажем о главных событиях к этому часу. В студии Василий Радченко. Здравствуйте. Владимир Путин установил ряд федеральных выплат незащищенным категориям и врачам. Сохранятся ли региональные пособия? Кто должен соблюдать самоизоляцию в Якутии и какое наказание грозит за нарушение режима? Подробный разбор через пару минут. Школьник, упавший с крыши одной из столичных многоэтажек, остается в тяжелом состоянии. Врачи делают все возможное, а следком начал проверку инцидента. Президент России в рамках совещания с главами регионов предложил новые меры по борьбе с коронавирусом. Также Путин обратился к россиянам и призвал их непременно выдержать режим самоизоляции, чтобы наступил перелом в борьбе с коронавирусом. Для большинства людей постоянно находиться в четырех стенах муторно и тошно, однако президент выразил уверенность, что Россия обязательно победит эту заразу, как она и раньше справлялась с серьезными испытаниями. Владимир Путин назвал безусловным приоритетом повышенную готовность медучреждений и наращивание их ресурсов. Так, на развертывание дополнительных коек в больницах и инфекционных отделениях было направлено более 33 миллиардов рублей. Еще порядка 13 миллиардов рублей выделено на закупку медтехники, включая аппараты искусственной вентиляции легких. Дополнительные выплаты будут оказаны медперсоналу за особые условия труда и повышенную нагрузку. На 3 месяца, начиная с апреля, установить специальную федеральную выплату специалистам, которые непосредственно работают с больными коронавирусом и ежеминутно рискуют своим здоровьем. Для врачей, непосредственно работающих с пациентами, заболевшими коронавирусной инфекцией, такая доплата составит 80 тысяч рублей в месяц. Для среднего медицинского персонала, фельдшеров, медсестер, 50 тысяч рублей. Для младшего медицинского персонала 25 тысяч рублей в месяц. Что касается врачей скорой помощи, которые также работают с заболевшими коронавирусом, они получат выплату в 50 тысяч рублей в месяц. Фельдшеры, медсестры и водители экипажей машин 25 тысяч рублей. Президент поручил Кабмину и Центральному банку подготовить программу дополнительной поддержки бизнеса, которая позволит компаниям сохранять занятость и доходы сотрудников. Путин отметил, что государство будет в первую очередь помогать тем компаниям, которые сохраняют занятость. Он потребовал не закрывать грузовое и транспортное сообщение между регионами. На 6 месяцев распространится отсрочка по уплате страховых взносов в соцфонды на все пострадавшие предприятия среднего и малого бизнеса. Также глава государства сообщил, что всем, кто обратился в службу занятости после 1 марта, в апреле, мае и июне будет выплачиваться пособие по безработице в размере МРОТ – 12 130 рублей. Президент поручил правительству сделать каникулы по потребительским и ипотечным кредитам доступными, автоматически продлить паспорта, права и другие документы на 3 месяца. Усиленная поддержка семей с детьми. Особые меры поддержки нужны семьям с детьми, где родители временно безработные. В этом случае, помимо пособия по безработице и выплат, которые у нас уже положены семьям с детьми, предлагаю также на ближайшие 3 месяца дополнительно выплачивать еще по 3000 рублей в месяц на каждого несовершеннолетнего ребенка. Как сообщил глава Якутии Айсен Николаев в прямом эфире канала «Россия-24», в регионе развернуто необходимое количество коечных мест и принимаются все меры для борьбы с новой коронавирусной инфекцией. Напомним, в Якутии уже развернуты 485 коек для этих целей, а также 170 коек с обеспечением аппаратами искусственной вентиляции легких. Свой неоценимый вклад вносят и крупные региональные компании, выделяющие собственные средства на закупку необходимого оборудования. Медперсонал готов к работе. Он уже сегодня борется с инфекцией, оказывая лечение зараженным и изолируя их. Готовы в случае необходимости развернуть дополнительные бригады медиков. Сейчас проходят обучение по 10 разным программам стажеры и студенты Медицинского института Северо-Восточного федерального университета, чтобы потом в случае необходимости можно было привлечь их к борьбе с заболеванием, отметил глава Якутии. Очень серьезная, существенная помощь регионам, ну и президент уже потом отдельно в ходе
видеоконференции с главами регионов отдельно попросил, чтобы региональные выплаты обязательно были сохранены. Мы это, безусловно, поддерживаем. И поэтому у нас сейчас медики, которые, еще раз говорю, заняты непосредственно на борьбе с коронавирусной инфекцией, будут получать выплаты и федеральные, и выплаты региональные. Эпидобстановка в регионе остается без изменений. Зарегистрировано 16 человек с коронавирусной инфекцией, 8 выздоровели и 8 продолжают лечение. Часть из них уже на этой неделе готовится к выписке. Об этом глава Якутии рассказал сегодня в ходе брифинга. За вчерашний день увеличили количество анализов до 646, все отрицательные. Результаты самоизоляции подведут завтра на заседании оперативного штаба. Также АСН Николаев напомнил о том, что режим самоизоляции на 4 территориях региона теперь носит обязательный характер. Как вы знаете, я вчера по согласованию с федеральными органами власти изменил указ. Он уже из рекомендательного стал обязательным для самоизоляции. Много вопросов о каких-то там спецпропусках на транспорт и так далее. Так мы пока не видим необходимости введения спецпропусков. Но еще раз говорю, что те категории лиц, которые в обязательном порядке должны быть самоизолированы, это в первую очередь касается лиц старше 65 лет, лиц с хроническими заболеваниями, также лиц, прибывших из-за границы в республику и прибывших уже из других регионов нашей страны. Эти мероприятия должны быть неукоснительно соблюдены. И более того, сегодня и правоохранительные органы, и органы административного надзора уже следят за исполнением именно этими категориями людей. Так и вот как раз те штрафы, о которых много говорится, в первую очередь могут быть применены к нарушителям именно из этих дисциплин, вот именно этих категорий населения. А вот что грозит нарушителям режима в соответствии с новой редакцией Кодекса об административных правонарушениях. Штраф для граждан будет составлять от 1 до 3 тысяч рублей. Для должностных лиц до 50 тысяч, для предпринимателей и юрлиц, торгующих не товарами первой необходимости, до 50 тысяч рублей. Самая жесткая ответственность накладывается на юридических лиц. Там штрафы могут достигать 300 тысяч рублей. Совсем иные цифры, если от нарушенного вами режима пострадали люди или имущество. Физические лица в таком случае штрафуются до 50 тысяч рублей, должностные до 500, а предприниматели и юрлица до 1 миллиона рублей. Нарушение санитарных правил или игнорирование предписаний врача наказывается штрафом в 15 тысяч, если повлекло последствия вплоть до 300 тысяч рублей. Волонтерское движение продолжает помогать нуждающимся во время самоизоляции. Вот и в Мирном штаб добровольцев доставляет продукты первой необходимости. Учитывают пожелания заказчика, в какой именно магазин сходить, товар какого производителя нужен. В общем, делают все, чтобы мирнинцы оставались дома. Один день из жизни волонтера в материале Романа Муконина. Ходить по супермаркету в поисках продуктов в 10 утра Андрей не привык. Обычно в это время слесарь находится на работе. Новые реалии изменили жизнь мирнинца. Пока на родном предприятии парня отправили в резерв, он занимается волонтерством. Купить газету, молоко, свежий хлеб нужно ветерану, который соблюдает самоизоляцию. Магазин заказчик выбрал сам, в первую очередь из-за свежего хлеба. Индивидуальные пожелания обратившегося в штаб обязательно учитываются. Это прописано в инструкции добровольца. Вызовов бывает предостаточно. Стараемся все выполнять, мы все выполняем. Были даже моменты, когда приходилось идти пешком даже на геологическую, это геологи, там заказали лекарства. Просто машины не было, и человек, бабушка приехала, и ей нужны были срочные лекарства. Добравшись до квартиры заказчика, волонтер входить в нее не имеет права. Все расчеты происходят у порога. Передав продукты и многоразовые маски, следует передача денег по чеку и роспись за оказанную услугу. В этот раз заказчиком Андрея стал Николай Кулажин, председатель Совета ветеранов, который теперь работает из дома. Конечно, работаю по телефону с ветеранами. Звоню ветеранам домой, даю телефон штаба волонтеров наших. Это телефон 20 970. Еще повторяю, 20 970, чтобы все наши ветераны звонили по этому телефону, и все просьбы, которые будут они обращаться к нашим волонтерам, будут выполняться. Самое главное – не паниковать, не паниковать. Мы помним после войны, как
и корь было, и ЧИВ был вообще, и туберкулез был. Все пережили, все пережили. Оказывать добровольную помощь всем нуждающимся в ней изъявили желание десятки людей разных возрастов, профессий и социальных групп. На сегодняшний день у нас зарегистрировано 24 волонтера. Это те люди, которые прошли обучение на сайте, подошли к нам со своим паспортом. Мы их здесь зарегистрировали, и они прошли инструктаж у медиков. По данным на 7 апреля число волонтеров в Мирном уже достигло 40 человек. Подобные штабы созданы во всех населенных пунктах Мирнинского района. Курирует их работу Комитет молодежи районной администрации. В каждое поселение отправлены наборы средств индивидуальной защиты как для волонтеров, так и для граждан на самоизоляции, которых хватит до конца месяца. Мы выдаем средства индивидуальной защиты, маски, перчатки, антисептики. Ну и, соответственно, пытаемся максимально обезопасить. То есть у них четкая инструкция, как, то есть одна из, например, из инструкций – это не входите ни в коем случае в квартиру к людям пожилого возраста, чтобы ни в каком случае не контактировать с ними лишний раз. Все происходит максимально дистанцированно. Те слои населения, которые подвержены риску заражения, власти призывают не выходить без надобности из дома. Всем необходимым на самоизоляции гражданам помогут волонтеры. Роман Муконин, Алексей Меркулин, телеканал «Алмазный край». Ученик одной из школ столицы региона, который упал с крыши дома в одном из микрорайонов, находится в тяжелом состоянии. Об этом сообщил региональный Минздрав. Пострадавший поступил в педиатрический центр с различными переломами. Состояние тяжелое, но он находится в сознании, отметили в пресс-службе министерства. Ранее наш телеканал сообщал, что Следственный комитет начал проверку по факту падения подростка с крыши одного из домов в микрорайоне Ильинка. Вчера поступил, получается, в педиатрический центр Национального центра медицины, 13 лет. Различные переломы получил, при падении, и состояние тяжелое, но он в сознании находится. Врачи борются за жизнь. К другим темам. Правительство положило начало подготовке к пожароопасному сезону в Якутии. Региональный Кабмин издал указ, в соответствии с которым должен быть утвержден перечень населенных пунктов, подверженных угрозе лесных пожаров. Минэкологии, в свою очередь, поручено создать сводный план тушения очагов на территории региона. Организуют работу патрулей, добровольческих пожарных формирований и приведут в готовность вспомогательную технику. Движение на участке автозимников Якутск-Нижний Бестях приостановят с 16 апреля. Об этом сообщили в Минтрансе региона. Отмечается также, что с 16 апреля закроются ледовые переправы, дороги Вилюй. По информации Управдора, сейчас на данных переправах действует ограничение транспорта до 20 тонн. С 10 апреля грузоподъемность будет снижена до 10 тонн соответственно. В связи с наступлением весеннего периода и повышением температуры наружного воздуха увеличивается вероятность сезонных рисков, а именно провалов техники и людей под лед. Пользуйтесь только оборудованными ледовыми переправами и строго выполняйте требования дорожных знаков. Запрещается выезд на лед в местах, не оборудованных для этих целей, в местах, где выставлены запрещающие информационные знаки. За несанкционированный выезд на лед предусмотрена административная ответственность по статье 9.10 КоАП Республики Саха-Якутия с наложением административного штрафа. Это были все новости к этому часу. Оставайтесь на нашем канале.